Так. Видео для архива. Тут так рычажком приподняли. Так. А тут досточки подставили. По мере того, как приподнимали рычажком, досочки квак-квак и опускались, опускались и сами себе делали подпорку. Так, сейчас мы... Вот и все, ну вот и все. Так, и завершающая стадия нашего ремонта. Вот мы сделали крышу. Так. Так. Зафиксировали брусок 50 на 50. Таким вот анкером в стену его просверлили тут отверстие, просверлили перфоратором тут в кирпич и прибили. Получается. Так, и потом на те бруски прибили шифер. Зробили тут такой сток невеличкий щоб не підмивало водой. Так его зафиксировали крепежи. Вот такой подвал получился у нас после ремонта. Такая крыша в подвале. Так. Вот так выглядит вход. Теперь ровненько, ничего не клонится. Тут в дальнейшем эти стены утеплым пенопластом чтобы не обмерзало. Ну, двери вставим в будущем. Так, отремонтировали ступеньки мы следующим образом. Мы взяли и просто на старые ступеньки, которые разваливались, выложили новые. Вот так. Повылаживали на старые новые и крепко довольно-таки вышло. Вверх у нас З бетону. Тут як бетонірували, щоб не використовувати опалубку, коли робили фундамент. Ми виложили просто кирпич і все на ребро. На ребро виложили. І все, він нас служив як опалубка і залиши на будущее. І все, і залили туди бетон.